Сегодня на обзоре будет биокамин. Этот биокамин встраиваемый. Ширина наружной пластины биокамина 12 см. Толщина стенок металла 2,73 мм. Вес без топлива составляет почти 2 кг. Я использовал вот такое топливо для биокамина. Залил около 150 грамм. Давайте же посмотрим, что получилось. Как вы видите, пламя не очень большое. Но при помощи специальной ручки, которая входит в комплект, можно отодвинуть заслонку, тем самым увеличив пламя. И по окончании работы, когда больше вам не понадобится камин, вы можете при помощи той же самой ручки задвинуть заслонку, тем самым потушив пламя. Но будьте осторожны, камин остается очень горячим еще некоторое время.